Ну вот, посмотрите, как наросли навозники белые. Обалдеть, один к другому, один к другому. Вон один перевернутый лежит. Да, это, конечно, шикарно. Конец октября, и сезон грибов продолжается. Вот здесь тоже они в траве наросли. Я, правда, их никогда не пробовала, но говорят, они безумно вкусные, пока беленькие. Вон, рядами, рядами. Вон еще 2 штуки. Вот еще 2 штуки. Вон там 1 штука. И вот тут еще. Ох, под ногами. Прям под ногами. И вон еще. Ай-яй-яй, как. Сколько тут. Обалдеть.